Доброго всім вечора. Це програма твій день і е, завершальна така студія на 15 хвилин. Будемо говорити про соціальну політику з міністром соціальної політики кабінету міністрів України Людмилою Денісовою. Доброго вечора. Добрий вечір. А ви на посаді е, міністра. Соціальної політики 30 днів місяць, ну, може, трохи більше. Ну, трохи більше. А якщо б ви писали такий звіт, що я зробила на посаді за останній місяць, який б ви перший, другий, третій пункт записали б точно. Ну, ви знаєте, в условиях такої тяжелішої фінансової, фінансової кризи, такої ситуації, в країні, яка сложилась, ми ні на один день не задержали ні одну соціальну випиту. Мы выплатили все пенсии и за март, и за апрель, и уже э, начали 30 апреля финансировать пенсии за май месяц. Мы не задержали ни на один день финансирования выплат помощи семьям с детьми. Мы совершенно э, своевременно выплатили помощь нашим ветеранам к 9 мая. К сожалению, мы не смогли выплатить ветеранам инвалидам Великой Отечественной войны, такую помощь, которые живут в Крыму и в городе Севастополе. Нам, у нас просто нет такой технической возможности. Но мы ждем, что она у нас появится, либо что граждане смогут приехать к нам, наши ветераны, и получить 43 миллиона на 76 тысяч ветеранов. Есть на счете Министерства социальной политики, и мы готовы обеспечить в любое время выплату. И в любом месте на материковой части Украины. А, а вы не знаете, там в Крыму а Россия, она поддерживает каких-то ветеранов, которые проживают? Вы ну, знаете, эти выплаты они не производили. Наши ветераны пришли в органы социальной защиты и в пенсионные фонды, например, в городе Севастополе, и просили, когда же нам выплатят эти средства, потому что все привыкли к тому, что до 5 мая. Государство, правительство обеспечивает такие выплаты. И мы сказали, вы же теперь живете в России, их нет. Таких выплат. Поэтому мы готовы эти выплаты обеспечить нашим гражданам Украины, которые проживают на временно оккупированной территории в Крыму и Севастополе. Сдается, а, в 8 тысяч кримчан уже приехали до Украины. А они обеспечены житлом, социальными выплатами. сейчас, на сегодняшний да, день. Да, это только из гражданских 8 тысяч кримчан угу. переехали, те, которые самостоятельно приняли решение переехать. Есть еще крымчане, которые семьи военнослужащих. Они тоже переехали, но мы количество их не знаем, потому что это занимается Министерство обороны. Все 8 тысяч крымчан обеспечены местом проживания. Вот, например, я была в городе Одессе 29 апреля, встречалась с гражданами, с крымчанами. Они были очень довольны. Они проживают в санатории имени Пирогова. Это место куяльник такое. И говорили мне, что сначала они очень боялись бандеровцев и правого сектора их пугали очень, когда они пересекали границу, так называемую границу между Крымом и Украиной. Но они приехали и всем очень довольны. И теперь главное, чтобы крымчане приняли решение для себя: либо они здесь совсем остаются, и тогда это одно решение вопросов и обеспечения жильем и какими-то другими э, условиями, либо они все-таки ждут, пока наш Крым будет нашим Крымом. Что касается всех социальных выплат, то на сегодняшний день 1982 пенсионера переехали. Они получают на территории Украины пенсию, которая им назначена, своевременный срок. Больше тысячи уже обратилось граждан, которые получают выплаты определенные, назначенные государством через управление социальной защиты. Это и мамочки, которые уже родили деток, и это и помощь малообеспеченным. Они ее тоже все получают по месту своего временного пребывания. Более того, 664 человека обратилось в центр занятости. Из них 124 получили работу. Остальным назначена помощь по безработице и предлагаются условия, но ну, такие активные программы, как на организацию своего собственного бизнеса, одноразовая помощь по безработице, либо обучение новой специальности. А, а в связи с ситуацией, которая сейчас в Украине есть, количество безработных у нас увеличилось? В на каком станете? А, вы знаете, сейчас количество безработных уменьшается. И надо сказать, что уменьшается по сравнению с первым кварталом, даже 4 месяца 2013 года и 4 месяца 2014 года мы сравниваем. Мы видим, что у нас количество трудоустроенных выросло на 30%, у нас увеличилось в два раза количество людей, которые принимают участие в общественных работах. То есть тенденция такая на, на улучшение ситуации. Но я должна отметить здесь тем, что все-таки неспокойно в Донецке. Количество немножко безработных выросло, потому что предприятия и банки где-то там что-то, видимо, увольняли людей, или люди решили все-таки пойти в центры занятости и начать искать работу. Это тоже было стимулом такой ситуации. И, например, вот в Херсоне, в Херсонская область, там же Россия или так званая Россия, заминировала часть полей. И те люди, которые обычно в этот период времени идут и у, принимают участие в сельхозработах, то есть работают на этих полях, они э, не получили там этой работы. И поэтому мы видим небольшой рост безработицы именно и обращение таких людей в центры занятости за поиском работы. Это в основном люди не застрахованные, которые э, работали вот в такой вот, э, знаете, только летний период, либо э, период mm -hmm. пассивных работ. И поэтому они получают э, поддержку от э, фонда социального страхования на случай безработицы в размере 500 рублей. Это минимальный, ну, минимальная выплата для э, незастрахованных лиц. Но они ее получают. А З Кримом у вас пов'язане навчання, ви навчалися, а, здобували економічну освіту. економічну освіту. І було декілька мі місць роботи: міністр економіки, а, міністр фінансів ну і так далі. А, тобто ви там жили з 90-го, здається, по 2006 році? Ні, ну я і зараз числю з кримчанки. Ну, тоді поясніть нам, будь ласка, чому з Кримом сталася така ситуація, як ну, майже Кримчанка. Ну знаєте... А... Вот интересный был отчет э, на сайте президента России, опубликован о референдуме. Наверное, вы его читали, что 30% крымчан пришло на референдум, 15% из них проголосовало, то есть 50% проголосовало, то есть 15%. В Севастополе голосовали за Россию, а в Крыму голосовали против донецкой власти. Вы знаете, там э, со времен жарты, уже ныне покойного, Установилась, знаете, такая макеевская деревня. То есть это проезд между Донецком э, в Ялту. Временная остановка. Вот этот Крым весь превратился во временную остановку. Знаете, такую остановку и в регион, который обслуживал семью и тех людей, которые принадлежали вот, э, к власти. Ведь менялись президенты. Был Ющенко, был Кучма, был Инукович. Но партия регионов там была уже больше десяти лет и есть партия регионов. И поэтому, в принципе, крымчане устали вот от этого ЕГЭ, которое было ими организовано. Ну и, конечно, вот я когда, вот вспомнили, что я была министром финансов, да, была другая конституция, министер... и у нас по-другому формировался бюджет, не сверху вниз, а снизу вверх. Угу. И автономная республика Крым имела больше прав, но и больше обязанностей, безусловно. Потому что раз тебе дают доход, больше доходов, то за расходы ты отвечаешь, как ты их правильно обеспечишь. Поэтому я думаю, что тут клубок таких, знаете, интересов. И я считаю, что нужно давать регионам больше все-таки прав. И сейчас Кабинет Министров Украины принял такую концепцию децентрализации власти. И все-таки вот не может быть, чтобы чиновники в том или ином регионе назначались откуда-то. Там вполне была сформировавшаяся крымская элита. И там много умных людей, и много хороших э, чиновников, но почему-то из всех до основания, и потом поставили других. То есть люди не э, хотели и не жили в Крыму, они там отдыхали. И поэтому они так относились к этому Крыму. Как временной остановки. Вот такая ситуация и получилась. А сейчас все лякают Крым и крымчан, что, ну вот, сейчас вы побудете из России, а потом еще до нас прибежите и, так будете... и будет. Так и будет. Ну, вы посмотрите, да, я так думаю, потому что вот даже опять пенсионный фонд, который я когда-то там возглавляла, у меня остались там свои знакомые, теперь они работают в пенсионном фонде России, ну то есть пенсионный угу. фонд Республики Крым, так званый. Республики Крым, там 556 тысяч пенсионеров. Сейчас начали перерасчет пенсий, то есть по российскому законодательству. То есть сначала, когда Россия пришла, они подняли на 25% всем, ну, потому что думали, что все равно пенсия будет выше по их закону. Еще что-нибудь доплачивать придется. А нет. 6 тысяч пересчитали, и, вы знаете, началась паника, потому что по российскому законодательству нашим пенсионерам посчитали пенсии меньше и что теперь делать то есть как бы была заявлена одна сумма дотации россии для республики крым теперь она должна будет увеличиваться за счет того что ну, нужно же будет доплачивать хотя бы дотягивать до, до украинской пенсии под тем законом по которым она им была назначена нашим пенсионерам пенсии поэтому ну, если вот сказать да герой э, великой отечественной войны у нас это 10 тысяч гривен, а у них 10 тысяч рублей. Наверное, это две большие разницы, как говорят в Одессе. А у нас будут компенсации в связи с подвышением цен для украинцев? Да, конечно. Для всех украинцев, тех, которые после повышения цен и тарифов будут вынуждены платить больше, они ни одной копейки больше не заплатят, если у них доход... На одну семью, на их семью ниже, чем э, сумма прожиточных минимумов на членов их семьи. Что это означает? Простая арифметика. У вас семья, мама, папа и двое деток. Если посчитать все прожиточные минимумы, которые э, установлены законом о государственном бюджете Украины на 2014 год, ну, если там ребеночек один до шести, другой после шести и восемнадцати, вы должны получать 4752 гривны для того, чтобы прожиточный минимум для всей семьи был обеспечен. Но мама с папой работают, к сожалению, получают только 4 тысячи. Uh -huh. То есть получают ниже, чем прожиточный минимум, необходимый для этой семьи. Поэтому на них будет распространяться данная компенсация. У нас никто не отменяет программу, успешно действующую уже в Украине больше чем 15 лет. Это программа жилищных субсидий. В связи с повышением у нас количество получателей увеличится ну, тысяч на 200, берем самое большое количество, то есть где-то зимой в отопительный период будет миллион четыреста, миллион пятьсот семей получать такую жилищную субсидию, Она нее имеет право, если семья из двух нетрудоспособных, то платят за жилищно-коммунальные услуги не больше 10% дохода. Если семья состоит из трудоспособных и двух и несовершеннолетних детей, либо есть в составе инвалиды, то не больше 15% от дохода а трудоспособные платят уже так, как платят. То есть, если у тех семей получается платить больше начисленных за жилищно-коммунальные услуги, то им назначается жилищная субсидия. А если такие семьи, у которых тоже доход не очень большой, получается где-то не больше 1190-1200 на одного человека, то им положена будет такая компенсация. Оформить ее можно будет с 1 июля, она вступает в постановление в силу, обратиться в управление социальной защиты по месту жительства, представить заявление установленное ну, в любой форме. Либо написать от руки в вольной форме, либо там выдадут бланк, указать членов семей, проживающих вместе по этому адресу, их доходы, приложить эти справочки, написать, что я э, ну, согласен на то, чтобы мои доходы проверили. В течение 10 дней управления социальной защиты, проверив все эти данные, принимает решение и человеку, какая компенсация ему положена. Но размер компенсации равен разнице между э, уплачиваемой ранее суммы за, по жилищно-коммунальным тарифам и той, которая ему будет назначена в связи с повышением. Таким образом, у нас 4,5 миллиона семей будут защищены. Всего у нас 11 ,8 миллионов 800 семей. Так что это практически 30% семей будет защищено. Главное, чтобы они захотели обратиться. Ми мусимо завершувати тут міністр соціальної політики кабінету міністрів України Людмила Денісова була у нас у прямому ефірі. Дякуємо вам Спасибо. удачі вам на Спасибо. роботі.